Сразу, да? Ты меня встречаешь? Че, мушка, поела? Молодец. Да. Доброе утро, Росиново, доброе утро, Болгария. Вот очередной день, солнце встало, а это уже лозунг «Солнце встало». Утро. Соседние котики, своя кошечка-цыганочка с утра покушала, так здорово все было. И мы сейчас идем в кметство, чтобы получить письмо из Ирландии, Да. касающееся канала для регистрации, там дальнейшей регистрации. И по дороге посмотрим, что хорошего в селе Росиново. Солнышко радует, да? Вообще просто. Так, Январь месяц. никуда не уходить отсюда. Солнце. Ну просто такое настроение сразу. Вот выходим из дома, вот я чуть раньше вышел. Наталья, вот я ее поймал, можно сказать, на выходе. Вот так она собралась, наша путешественница. И мы сейчас идем по селу. И вот я к чему? Я к тому, что мы вышли, и в глаза солнце. А когда солнце, значит настроение по-любому уже Хорошее. очень хорошее. Хорошее. Мы вчера приходили, вы спали? А мы проходили сейчас, и Райна, вы же прошли уже, а Райна кричит нас. За много години да си жив. Когда донаш? Днеска? Не, 2 дня назад приехали, а вчера мы приходили, а вы спали, наверное. На кучу. Он кричал и лаял. Кричал? Да. Гав-гав-гав, глухой, а вы спали, да. За много години да си жив и здрав. Сега къде отива? На магазин? Нет, магазин, Кметши, почта пришла, письмо для нас. Пойдем получим почту. Вода има ли сега? Вода есть, все есть. Тук няма вода. Почему у вас нет Няма воды? вода. Сегодня? Ну у нас же есть этот... То там варела, там помпа праща. У нас помпа хорошо, А моето няма вода. а у вас нет воды. Ей. Тамам прави сармички малко, сармички. Ей, то. Много здоровья, много здравия и щастия. Друго не ви. В новом году, новом року. Да. Колко дена тук? 20, 10? Не, уже мало дней, мало. Завтра, утро уже. Утре на Бургас? Нет, на Варну. На Варна. Парно. Ну так получилось, на 4 дня. 4 дня, мало. Февраль. В феврале много дней приедем. Кога? Февруари? В феврале. Ей, на лято ще идем на Албена. Да, поедем. Я же на машине приеду. А, ти с машини? Да. Ну, летом надо машина. А, ти ще даваш на мене? Хорошо, повезу. Не, мы на 2 машинах поедем. Как банда. Сельская. О, Иначе? Добре. Добре? Добре. Добре. солнце. Вот соседи. Крака, добре. Ихние кошечки. Боли? Ой, Бога, помогай. Какъв борис, бе? Не се Боли, понимаю. казвам. А, боли. А, дали боли крака? Не. А, нога болит. А, У нее нога тоже болит. У меня вот это вот тут пятка. Вот это вот наступать. Шип там такой. малки шипче. Шип на пятке. Ей, И ходить больно. що не вляза на А как ваша нога? У вас... добре. О, здоровый стал. О, хорошо. А в прошлый раз ходил кое-как. Ну, выздоровел, значит. На магазин. Нет, к Медши письмо, почта пришла для нас. Имаш писмо? Да, для нас письмо пришло. Браво. А нет уже, как называется, почтовый? Ящик, почта, куда ложить. Да. У нас нет, у вас тоже У нету. вас тоже нету? То няма никъде, аз А не нигде виждам. нету? Нигде нету. И поэтому Там наше при письмо к Медцу. Митко, така, и като отидеш за магазин за хляб, и той дава. Ага. Магазин. Тъй няма пощальон, който да го носи на дом. Ага. А если пакет? И пакета с старата. Если посылка.
пачка? Зависи ако е голямо Ага. и Кметцы, наверное. на магазина и като отидеш ще го дават. Ага. И а пък ако е много голям, тогава спедито. Колата минава и ало, ало, ало и дава. Ага. Ага. Понятно. Иначе се и сета снима да не те загуби. Ну, мы пойдем, а то спешим. Мы еще придем. Надо быстро получить и много дел. Но мы еще заскочим к вам, забежим, Давай. да? Придем обязательно. А, и на тебе много, много здраве. Щастие. Райно, до утра! Утре. Да. Идем, спешим. До утра. Утром, может, подойдем, успеем. Столько еще дней. Катить, конечно, а то. Лишь мало дней мы взяли. Ну, радуемся тому, что есть. Потому что ситуация сложилась, хоть мы вырвались. Могли бы Конечно, вообще тут не и так приехать. всё А как не приехать? Посмотрите, январь месяц, ну солнце. Вот так вот солнышко увидели мы хотя бы. Ой, Вот. на улицу не надышишься. Техника стоит. Да, свежий воздух. Вот техника стоит. Правда, комбайны и тракторы. Ну, я к тому, что скопаем скоро огород наш. Спокойно, тишина. Рано или поздно. Да, конечно, дел ждет много. Ну и ничего. По воле. А все дается по силам, я скажу. Все дается по силам. Спокойно. Так что, как там говорят, терпение и труд, все перетрут. Шаг по шагу, да. Дорогу осилит идущий. Да. И мы идем. Так, а нам куда? Все, давай прямо пойдем. Прямо? Да. Пойдем прямо. И потом включимся. Подходим мы к магазинчику. Прошлись мы всего лишь сколько? 7-8 минут мы прошлись и попали в самый центр. К сожалению, вон автобус наш уехал на Добрич. Могли бы на него еще сесть. Но мы сейчас идем к Медше забирать письмо. Здрасте. Вот церквушка наша, маленькая достопримечательность. Читалище. Большое. Дом миллиардера местного, который стоит уйму денег. И кметство. Сейчас мы туда зайдем получать наше письмецо. Надеюсь, уже она работает, потому что уже 9 часов. На первом этаже когда-то было видно кафе, разбитое. А вот кметство Росинова. Слышны голоса, что там кто-то уже есть. Вот нам письмо. Вот письмо пришло нам. Так, где здесь адрес? Вот Болгария, село Росиново, улица 2, дом 11. Булгария. Да. Написано оторвать края. Ну, вот так, наверное, должно открываться. Но это обычно так. Есть такое. Да, познакомились с новой кметшей, и нам сказали, что дрова можно заказать ближе к зиме. А прямо сейчас, кто интересуется ценами на дрова, значит, сказали так: в Добриче можно заказать уже напиленные дрова, и они с транспортом привозят до дому, и это стоит 250 лева 1 тонна. Да.
А мы спросили, сколько весит 1 тонна, сколько в кубометрах это 1 тонна. Они сказали, что около 2 кубометров. Значит, 1 кубометр – это информация от Кметши и ее помощницы. Поэтому, если кто-то по весу и по тоннажу других мнений… Это надо сказать, а вот Так, я не озвучил. 1 тонна, 1 кубометр стоит, получается, 125 лева, уже напиленные и наколотые. Да. То есть в печку суется. Готовый. Да. 50-сантиметровый, примерно 50-сантиметровые отрезки. И такие маленькие, цак-цак, аккуратные, не маленькие. Так что вот такая цена. 1 кубометр 125 лева с доставкой, уже рубленый. А то, что можно заказать на зиму, 2-метровые различные толщины, там цена еще в зависимости от какого дерева зависит. Это будем потом. Ну все, мы довольны, что письмо нам пришло. Оно здесь долго лежало. Смотрите, да, все это проделало путь. С Ирландии, по-моему. Дошло, да, и все очень корректно получили. Лично в руки. Лично в руки. Хранили, даже отдали, водителю да. не отдали. Ну, вот так Все, вот. спасибо. Всё надежно. А вот мы зашли на минуточку, и посмотрите, какая прелесть. Вот он, вот он. Супер. Это ты за сколько купил? Сколько стоит? 150 лева. 150 лева? А, ты взял где-то не новый, да? Не новый. Слушай, хорошая штука. А? У меня даже запотело это. И не пахнет, да? Чуть-чуть пахнет. Чуть-чуть пахнет. Вот надо будет... В следующий раз мы обязательно забежим и хорошо снимем, да? Спит. Ну ладно. Величко спит, оказывается. И вот у них еще газовая плита. Вот такую я тоже хочу. Обычный баллон поставим. Обычный баллончик. И вот такую газовую плиту. Но это все в следующий раз покажем. Сейчас все. Вот, сходили мы и по дороге думали, и куда же нам поставить наш каминчик будущий, при желании, который мы захотим поставить, так как дрова как бы по карману, с одной стороны, а с другой стороны не совсем по карману. Вот нам еще непонятно это вот Ну, если затейка. так подумать, знаешь, оно за все надо платить, за любое тепло надо платить, да, а все-таки прислушавшись к советам уже тех, кто у нас постоянных зрителей и совету односельчан, конечно, сепаратный, независимо от того, заполняешь, не заполняешь, спалить всегда найдется что, да. Ну а если запастись дровишками, так я думаю, что печечка, наверное, она бы как бы не помешала, да. Так, ну, опять у нас размышления и думать, будем думать, да, и тут, конечно, не решишь. Да мы даже газовую в этот раз, вот хотя и хотели купить, но пока не решились, потому что были комментарии, что она конденсат большой, пахнет, да, кислород забирает, конденсат выводит, ну, вот так вот. Ну что, 7 раз отмерь, 1 отрежь, да. Да, да, и на этой нотке мы, наверное, закончим. Просто вот в этом вот углу, где когда-то, я думаю, и у прежних жильцов была, может быть, печка, не знаю, может, нет. Но вот я думаю, что вот как раз вот где-то вот здесь, вот в этом районе, хотя тут розетка, конечно. Да, не хотелось бы ее может быть, дальше туда, или может быть, наоборот, вот сюда, где вот, где кухня, может быть, на Так, думаем, не растягиваем самые наши заключительные слова. И до свидания, до новых встреч. Приятно было с вами провести время. Спасибо за то, что вы у нас есть. До свидания. До свидания.